Всем привет! А вы на YouTube-канале Аксель Франк. Это Австрия, Каринтия и Альпийское озеро Осьяхер-Зее. В первом ролике мы с вами плавали смотреть на водные лилии. И я обещал, что сделаю второй ролик. Будет пожар. И будет такое плавание вдоль берегов с некоторым рассказом. Итак, что за пожар? Дело в том, что была гроза, а здесь интересно, днем с утра до обеда жара, такая купальная пляжная погода, а после обеда случаются вот такие короткие бури, то есть налетает ветер, дождь какой-то, молния, все. Это обычно продолжается очень недолго, вот. Налетело, пронеслось, приносит такую вечернюю свежесть, приносит влагу, почему тут все зелено, потому что хватает воды. Но иногда случаются молнии, и вот всякие неожиданности приносят. Вертолет там летает даже. Как раз прошла такая гроза, дождик, мы на террасе, так сказать, дышим свежим воздухом, и вдруг на противоположной стороне, почти напротив нас, видим вот эту картину. То есть вот до точки, где горит, примерно около 1,5 километров, чуть больше от нас. А где там вертолет сесть-то может? Там он нигде не сядет. А там находится, такая гостиница. Шумел, затих. Опять шумит вертолет. Он за гору, что ли, за вершину туда полетел? Несколько гостевых домиков, просто вот ты живешь с видом на озеро. Кто-то попал, конечно, по полной программе. И по горе, там идет асфальтированная дорога, серпантин, по этому серпантину ты можешь спуститься. Увидите, загорелся от молнии, загорелся чердак, крыша. Как град был, там градины сантиметровые. То есть произошло что? Прилетел вертолет, там пожарный кружил, 10 машин было задействовано в тушении. Попала молния, и хотя только-только прошел дождь, казалось бы, все, дождь прошел, намочило. Удачно попала молния. Видимо, что-то с молниеотводом было не совсем в порядке, не спас, не выручил. Хотя это очень важно. Система молниеотводов, иметь нормально на доме, это обязательно, потому что, здесь конкретно. Обошлось без жертв, к счастью, но ребята, конечно, погорели. У них как раз летний бизнес, это все, но у них это было застраховано. То есть им какую-то компенсацию выплатят, страховку выплатят, переживут. Неприятно, конечно. Особенность климата местного в том, что он не напряженный. То есть такого, чтобы стала жара, и вот эта жара тебя мучила с утра до вечера, по ночам там душно. Нет, такое здесь не принято. То есть здесь обычно с утра и до после обеда, немножко после обеда, а здесь такая солнечная, хорошая погода. Бывают дни до вечера, так, целый день такой. Но очень часто к вечеру собираются такие грозовые тучи. И от получаса до часа занимает вот это гевитер, как тут называют. Кемпинг. Все беком. И на той стороне я смотрел, тоже кемпинг заполнен. Обычно такого не бывает, чтобы так заполнен был. Видимо, еще народ не отошел от короны. Далеко летать не все готовы. И кемпинг просто все занято. Вообще очень популярная местность. Вообще в Каринтии вот эти кемперы, они во множестве здесь останавливаются. Здесь отдых именно для семей с детьми, для пенсионеров, он для таких групп просто идеальный. А здесь много чем есть заняться. То есть у тебя одновременно возможность водные процедуры всякие, водный спорт, очень распространен, вода теплая. А здесь
велосипед, идеально. То есть велосипедные дорожки, пожалуйста, все это вокруг озера, катайся. Здесь, кстати, постоянно тренируются команды. Велосипедисты, такие профессиональные, одетые в форму. Здесь проходят сборы различных команд велосипедных по берегам озера. Здесь кругом горы, да, понимаете, если очень жарко, бывает день 30 градусов, да, а ты просто на подъемник на Герлице, справа там гора, там зимой горнолыжный курорт, а летом подъемник все равно работает. Тут вообще интересно, в Каринтии большинство подъемников, таких, которые снизу из долины поднимают наверх, обычно это гондолы такие, кабинковые, они работают круглый год. Весной, осенью может быть перерыв, но есть зимний сезон, есть летний сезон. То есть, если зимой катаются на лыжах, то летом именно эти вандерн, как называют, то есть ходят с палками, ходят просто, так сказать, там наверху есть вся инфраструктура на горе, да, можно остановиться там, пивка попить, ездить в туалет сходить, просто посидеть, посмотреть. И оборудованы обычно такие смотровые площадки. То есть у меня есть целый ряд роликов, когда мы как раз в горах. То есть наверху, чтобы не терять летний сезон, все оборудовано для того, чтобы можно было летом тоже получить определенные, то есть спортивные, да, те, кто любят походить по горам, там сказать. При этом все это достаточно цивилизованно, там есть пробиты тропинки, дорожки, я говорю, все оборудовано, там ни мусора, никаких таких эксцессов нету, то есть все очень культурно. Оттуда же парапланы. То есть на озере сначала была одна точка, сейчас уже 3 точки запуска. То есть очень популярная такая штука. На подъемнике поднимаются на гору, а сверху параплан, и ты опускаешься снизу. Точка с инструктором, без инструктора, всякие есть варианты. Тоже еще одно такое развлечение. Отсюда же очень хорошая экскурсионная программа. Можно съездить на плотину. У меня видео на канале, там, сказать, в такие горы, где водопады, плотина там великолепная. До Венеции от нас, вообще там рукой подать. До Адриатики тут где-то 1,5 часа до пляжей города Линьяно. До Венеции там 4 часа, кажется, до парка Трончетто. То есть ты выезжаешь, все, ты выехал, приехал в Венецию на паркинг, все, покатался по Венеции. То есть здесь такая большая программа может быть, если в какой-то день выпадает что, например, погодой. Что-то как-то похолодал он денек. Опять же, тут если похолодает, она 1-2 дня может, вместо 30 стать 22 градуса. Похолодало. Соответственно, ты можешь тут же, Италия, Словения, отъехал. День-два там где-то поездил, все. Возвращаешься, тут опять погода вернулась. Эту возможность, просекли очень многие туристы из северных стран. Здесь я встречался, с людьми, там разговаривал, которые уже 30 лет подряд ездят сюда, на озеро. Просто это точка, идеальная база. Да? Кто-то с кемпингом приезжает, приезжает с прицепом, прицеп поставил, машина легковая у нее, все, на ней он дальше ездит. Кто-то приезжает просто на машине, снимает апартамент, очень много здесь популярно, снял апартамент, пожалуйста. И проводят на озере, на самом, своя там купальная программа, свои там, кто-то увлекается рыбалкой, рыбаков очень много приезжает, здесь рыбная ловля просто потрясающая, тут и самы есть, и карпы, и щуки, чего только нету, то есть озеро очень богато рыбой, кто смотрит мои видео, вы видели, я на пирсе стою, у меня рыба кишит там, с очком, бери, лови, тебе уха. Поэтому здесь покупался, порыбачил, но параллельно у тебя есть как некоторая культурная программа, Италия, она, переехал и все. Какая-то экскурсионная, природные всевозможные там, сказать, достопримечательности, спортивная, да, кто-то велосипед, кто-то походить, кто-то побегать. То есть все это оборудовано. Значит, прелесть в том, что в развитых странах, Австрия это развитая европейская страна, понятие провинции – это уже понятие чисто географическое, но не ментальное. То есть
Вот, в наше село, там 750 человек, у нас есть центральная канализация, у нас магазины, так сказать, ну, по уровню, они ничем не отличаются от наш супермаркет от супермаркета в Вене. По выбору товаров у нас лучше. Соответственно, ты можешь отдыхать как бы на природе, при этом с высоким комфортом. Так что, если понравилось, подумайте, будет возможность, приезжайте сюда на пару недель, остановитесь и откройте для себя целый новый мир. На моем втором канале, который называется «Жизнь в Австрии», будет серия роликов про Вену. Очень рекомендую. Я в разделе сообщества сделаю соответствующее сообщение. Подписывайтесь на канал, поставьте лайк, если понравилось. И пока-пока.